водитель приходит, он диспетчеру обязан предъявить книжку водителя и права. После этого мне диспетчер выдает путевку и поездной журнал. Потом иду в кассу, получаю талончики и путь. Тут у нас на я, я к самому пути. Добрый. Здесь на 70. Ну тиск у него нормальный. Можно в космос да, полететь. Зараз <laughs> будет дыхать. Все, щелкнул. Теперь будем смотреть. 90. Пьяный или треновый. Помолят. На все добре. Теперь идем получать талончики добрый вечер девочки нам талончик дайте пожалуйста это мы расписываемся то что подтверждаем что мы берем талоны то есть все как положено то есть что мы не муклюем то есть мы нигде не воруем талоны все как бы уже все получил можно идти в машину как бы готовиться к уезду то есть происходит все что хочешь в нетрезвом в принципе состоянии заходят платить не буду давай визит и тут никто ничто останавливаю машину потому что они и в салоне ведут себя неадекватно то есть с алкогольными напоями заходят есть газовый баллончик ну а остальное то есть нам запрещено то есть биты нельзя то есть это считается холодным оружием то есть такого нельзя это как бы моя кормильница как вторая жена. Жену ты дома любишь, а здесь жену ты на работе любишь. Собираем. Поехали потыкать. А мы да. как-то ехали с друзьями в 12 с бутылкой водки. Вы с пацанами. И водитель даже выпил с нами пересек. А, а еще? Да, еще, короче, ехала в ту сторону, это было пол был первого. А, в общем, мы, короче, гуляли, и он ехал уже в депо. А, но, короче, мы запрыгнули к нему, и он нам всю дорогу бил песни. Водитель? Водили? Да. Не знаю, мне больше нравится про во-первых, здесь больше места, во-вторых, ну маршрут как-то более веселее. Общественный транспорт, который должен двигаться в первой полосе, он двигается во второй. Бывает, что и в третью а в полосу вылазим, то есть мешаем другим участникам движения. Поэтому легче бросить, поставить машину понад дорогой, потому что это дешевле, ему не надо платить за парковочное место. Полиция мимо проедет, она внимания на это не обращает. Иногда опаздывает. В данный момент нулевой рейс, то есть до, я выезжал до своего начального маршрута. На Лыбецкой начинаю маршрут, сейчас еду на вокзал. это детский сад. Вот эти наши депутаты. а чего? Потому что они козлы. Не может сделать ни одно, ни одни людей неприемно ни хорошо. Саша, знаете, ездят ты часто этим маршрутом? Весто так. Да, да давай, Всего доброго. Вам тоже. Всего А эти козлы они должны отвечать за базар. постійно розраховуєтесь, да? Папки за проїзд. А как же? А що, так молодий человек, я думаю, не хотів мінус катати. Правильно говорить, или едем, или не едем. Пенсіонер же мне 68 років. Я працюю на Троєщині, в шостому парку. На троєщині в шостому парку. Працюю кондуктор. Я буду заробітка в Берлине. На залізти в Берліні ну, вони прийняти наш Шкиї. для принятых с бриллиантом на шпиле ну, Мечко, как мне нравится Ну, як нравится, да А почему? Ну, и бачить и э, как спортсмен и бачить, там на него писали, я его давала а він, ну, ну, нравится Как же он Дорога это, наверное, как для нас водителей это на самом первом месте то есть дороги. Вот, допустим, по правому берегу мы едем, да, то есть более-менее нормальные дороги. С первого мы проезжаем, только за, начинаем заезжать на Маяковского, все, то есть э, ямы на яме. Найгирший есть... отрезок на дороги, так, маршруту? Да. А -а -а. Можем вот так посигналить друг другу как бы поздоровались, типа все хорошо. То есть, если он будет стоять на аварийке, естественно, я остановлюсь и узнаю, что случилось у него, то есть какая проблема. Могу ли я ему помочь чем-то, чем не могу. Вот он поехал, поблагодарил меня. А при том, что сегодня салон весь вымывался. То есть хоть убираем, хоть не убираем, все равно оставят Це добре, що такий тролейбус є. Вже таксі не будеш гроші, такі великі платити. Таксі скільки вам обійшлося на вокзал, скажімо? Зараз, певне, 200 гривень треба це на вокзал. Откуда? Колись я їхала 100 було 20, але це вже дуже давно, а час так скоро йде, то не знаю. Дуже зручний. Зручний, так? Так. Це благодаря адміністрації дуже удобно. Є всі такі нормальні ребята. Автокі двері.